Добрый вечер! Вот вы знаете, что я вам скажу насчет стана. Вот я кивлянка, мне 69 лет Майдановка. Меня этот стан не пугает. Как раз вот сегодня годовщина. Я вам скажу, когда я бросала свой бюллетень и голосовала за Порошенко, перекрестилась и его попросила, посмотрела в небо. Пожалуйста! Петр Алексеевич, выведи Украину с этой беды. И что получается, Петр Алексеевич, в субботу, это я не выдумала, пестрит весь интернет, и, и все телеканалы вчера об этом говорили. В два часа ночи, в субботу, которая была, поехал в гости к Ренату Ахметову, туда приехал Яценюк, и приехал этот Гаварун Ляшко, и они ночь обсуждали, что же делать с надзвичайным станом. Получается, что Петр Алексеевич Пока не посоветуется с Ренатом Ахветовым, он не может принять решение и все его побратимы. Теперь второе. Я вам скажу, нам все рассказывают, что если с актером негде будет работать, они пойдут боевики. А вы знаете, мы прошли Майдан, но убийцами мы не стали. Третье я вам скажу, Юлия Владимировна вчера по телеканалу зван посчитала, что по 400-500 гривен брали все эти годы, все эти годы, тонна угля, а продавали нам, Украине, 1800, а позвонили вчера к вам на телеканал, по 3300 продают в Кировограде. Вот кто, это только эти люди имеют доступ к этим деньгам. И на крови, пусть меня за это расстреляет Порошенко, то, что я сейчас говорю, мне уже наплевать. И на крови, на безруких, без ноги, на сиротах, зарабатывать три года деньги, но тогда плюс, да что вы они собаки, подавились и захлебнулись. А теперь можете меня сажать в тюрьму. Будьте здоровы. Если говорить о тотемных животных, я не раз говорил, что тотемные украинские животные – это жаба и свинья. Начну с мажорной ноты. Вчера, наконец, пришлось лицезреть потрясающее единство страны. И ватники, и вышиватники в едином порыве глумились над незадачливым Лешей Гончаренко, который был похищен, потом благополучно спасен. Вот, но э, это ж каким человеком надо быть, чтобы так объединить э, в э, отношении к себе всю страну? У ну, меня как раз вчера был день Советской армии и военно-морского флота, который у нас поставлен на игнор властью, но тем не менее те, кто служил, помнят помнят хорошее, плохое, всякое. Так вот, в одной небольшой небольшом воинском коллективе краснознаменного Северного флота, вот тому человеку, который офицеру Мичману, который выпадал, скажем так, шел разрез с коллективом, ставил себе выше или за рамками, вручались два резиновых изделия. Ну, э, все знали это, чтобы одно, чтобы не размножался, а другое, чтобы все видели, кто он. Ну, вот в э, очередной раз вчера страна увидела, э, кто такой Леша Гончаренко. Э, ну, я думаю, учитывая того, кого он нанял работать над своим имиджем, ну, э, следующий, э, что можно сказать, акт эксгибиционизма в Верховной Раде. Возможно, пойдет и на такое. Ну, тем более технология Фемен все-таки э, стала такой классической. Э, технология перформанса. Ну, э по крайней мере, вносит оживление в украинскую политику. А если серьезно, власть еще никогда не была такой лживой и лицемерной, как сейчас. Я не хочу останавливаться на вот этих новеллах в законодательствах, это просто наглядный пример, когда безумие становится государственной политикой. Вопрос в другом. Сегодня вопрос в другом. Многие задавали вопросом, задавались вопросом, что же таки будет на годовщину Майдана. Наверное, ничего не будет. Хотя бы по одной простой причине, потому что пока ну, нет, мы не, ну, если как говорю, не верить, конечно, нашей власти, которая, как всегда, узрела проявление очередного шатуна призывы из Кремля, работу над, созд... над формированием Майдана 3, это да ничего не было. И, пожалуй, э, ну, все усилия, скажем так, материализация вот этого э, призрака Майдана сводилась в основном к усилиям власти. Ну, продемонстрировать, в том, что э, Майдан 3 это такие маргинальные люди вроде Поросюка, Семенченко или э, украинских правых. Э, Проблема в другом. Что не учитывает наша оппозиция? Во-первых, для того, чтобы что-то появилось, надо приложить к этому усилия. Информационные, организационные, финансовые и так далее. Ничего этого в помине не было. А более того, ставка ну, некоторых политических сил, той же Батькивщины, это сидеть на Печерских холмах и ждать, пока под Днепру проплывут трупы твоих врагов-единомышленников. Ну, или политических партнеров, бывших ну, увы, это срабатывает в совершенно противоположном направлении. Что сегодня мы видим, что показывает фокус группы, на чем держится легитимность режима Порошенко и почему мы не видим массовых каких-то протестов. А дело в том, что уже обожглись на Майдане. Но ну, то, как прошел Майдан, когда центр Киева был превращен в зверинец, ну, многих убедил в том, что мерзавцы сменили негодяев. Или наоборот, негодяи сменили мерзавцев, но от этого даже Степан Хмара сказал, что режим Порошенко там переплюнул режим Януковича. Проблема Януковича заключалась в том, что... Он, скажем так, в том, что власть состоит из мерзавцев, в этом убедились практически все. И немногие, скажем так, немного было тех, кто по идейным и каким-либо другим соображениям мог встать на его защиту. А вот в том, что нынешние переплюнули Януковича, ну, понимание это приходит только сейчас, но людей останавливает такое обстоятельство, то, что «а кто вместо?». И вот боятся того, что вместо Порошенко могут прийти вслед за серыми, придут черными, черные по Струвацкому. И тем более вот эти перформансы наших правых, они должны показать, что действительно такое может случиться. Ибо, учитывая там, скажем, их заявление, действительно, может оказаться так, что пусти их к власти и днище таки будет пробито в очередной раз. Тем не менее, вот, вот это выступление, как раз оно было призвано продемонстрировать выступление правых. Пик ожидали 22-го, были розданы очень серьезные авансы, но тем не менее, националистическая гора родила очередную мышь ультиматум господина Белецкого в стенах Верховной Рады, ну, конечно, ничего кроме сарказма вызывать не мог, но как бы, пожалуй, на сегодняшний момент это единственная сила, которая действительно реально боится, побаивается власти и которая будет все делать для того, чтобы правые перегрызлись друг с другом. А если это не удастся, ну я не раз говорил, попытаются устроить ночь длинных ножей. Ну, пример небезызвестный Горан, представляющий белый мод, ну, в правой среде, ходят слухи, что он проявил непослушание. Ну, за что, очевидно, была проведена профилактическая и воспитательная работа с лидером этой организации, известной трагическими событиями весной 2014 года, расстрелом гаишников, Они, в чем их подозревали, но так и не сумели доказать причастность. Итог, пока Петр Алексеевич может спать спокойно. Увы, нет той политической силы, которая могла бы, скажем так, организовать протест и, и явить нечто более серьезное, чем митинги ряженых, майдан арбайтеров. Скажем которые мы видели под Конституционным судом. То есть пока власть благополучно форшмачит и канализирует потенциальный протест. Тем не менее, все это может продолжаться какое-то время, все время это продолжаться не может, потому что дальше начнут вступать действия те факторы, внешнее давление, те казусы, которые мы сегодня наблюдаем вокруг дела Фирташа. В случае с Фирташем, Прогнозы строились и сходили, большинство прогнозов строилось на том, что выдачи откажут. Но надо признать, большинство экспертов и ваш покорный слуга в том числе ошиблись в прогнозах, хотя бы потому, что мы недооценили силу того импульса, который, очевидно, пришел в Австрию и Вену из Вашингтона. То есть ошибочно полагаю, что, ну, коль скоро эту кашу заварили предшественники Трампа, то, ну, как бы, особо налегать на это дело не будут. Будут, очевидно, это видно, будут и еще как. Поскольку господин Фирташ является носителем, скажем так, такого массива информации, который способен заставить плохо спать не только в Киеве, политиков, но и в Москве. Ну, уже там, по российским изданиям пошло то, что э, дело Фирташа будет использовано для нагнетания антироссийской истерии. Ну, э, поскольку газовый бизнес это у нас президентский бизнес, то э, много интересного, безусловно, э, Фирташ э, в случае сделки со следствием, сидеть 50 лет ему, ну, как-то, как и Лазаренко, не захочется, поэтому он будет откровенен э, с американской Фемидой, если таки состоится выдача. А дело идет таки к этому. Э, Хотя э, по австрийскому законодательству суд разрешил, суд допускает, но окончательное решение принимает министерство юстиции и э, э, министр юстиции министр юстиции. И здесь, несмотря на то, что один из адвокатов фирташа является бывшим министром юстиции Австрии, ну как бы такие э, личные связи э, могут э, оказаться бесполезны. Пока, что касается дела Фирташа, ну, по большей части прогнозы это такая чистая конспирология. Остается догадываться, но проблемы, очевидно, то, что нынешний политический картель, картельная партия, она заинтересована была в сохранении такого статус-кво, чтобы Фирташ, не появляясь здесь, и не будучи экстрадирован, в Соединенные Штаты сидел в Вене. Очевидно, этого не будет, и такие фирташ уедет в Соединенные Штаты. Это действительно способно будет повлечь. Если не политическое землетрясение, то весьма серьезные последствия для украинской политики. Я не упомянул еще одного бенефициара ну, венского сидения. Это, безусловно, господин Левочкин. Поскольку ну, ряд экспертов спешат нарисовать оппозиционному блоку такие весьма благополучные перспективы и говорят не только пока идет такой кастинг на роль спальнинг партнера порошенко и здесь выступают не только правые вопрос не закрыт но и рассматривают еще и лидера оппозиционного блока господина бойко Однако не все, не все так просто. Здесь существует очень проблемный момент, связанный с тем, что электоральное наследие партии регионов достаточно грамот, стратегически грамотно нарезается, как колбаска. И многие поспешили вот эти анонсированные процессы дробления оппозиционного блока на возможную партию, на минеральную часть. Которая ассоциируется с господином Новинским, Ахметовым Вилкумом и на газовую часть Левочкин Бойко. Ну, если э, часть минеральная она будет э, ориентирована на защиту отечественной промышленности, на э, будет искать опору э, в, среди электората так называемой советской идентичности, православной ценности, ну, достаточно посмотреть на риторику вилкума. Э, то э, очевидно э, э, та часть ОПО блока, которая Ассоциируется с Бойко, будет смещаться в социальную риторику, и тематику пойдет немножко левее. Но э -э, это планы, э -э, однако, знаете, как гладко было на бумаге. Тем не менее, мы видим, что, что есть, э -э, скажем так, многие поспешили там, э -э, дать кард-бланш э -э, проекту э -э, за життя, ведроджиня. Но есть одно очень большое но. Дело в том, что э -э, вот, э -э, если мы посмотрим на результаты до выборов в местные советы, которые местные громады, которые прошли вот по ряду регионов, в том числе из Муланской Луан, области, то мы увидим э, то, что э, э нынешние там Видруоджине допустим и за являются скорее технологическими проектами виртуальными партиями э, спойлерского типа выключите э, канал Ван, уберите Рабиновича из телевизора и э, исчезнет и, исчезнет партия они не занимаются главным партийным строительством вот из э, потенциальных э, претендентов на электоральное наследство партии регионов э, единственное ну пожалуй э, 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 рационально и прагматично действует наш край Третье место по результатам до выборов вот в Луганской области. Ну, очень наглядно это показало то, что работа в поле, работа с опорой на лидеров мнения на местах. Авторитетных местных политиков Вот она э, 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 Во-первых э, ну, Очевидно, э, те технологии, Которые сегодня работают с, э, э, вот, с, За життя С ведроджением, они не читали э, Советский учебник партийное строительство Семьдесят второго года издания А стоило бы почитать, потому что э, наряду с э, ну, Многими э, Скажем так, вещами, которые Ушли, что называется, в архив, там очень много полезного э, Без партийного строительства э, Надутый партийный Партийный рейтинг он может быть просто в процессе компании не удержит. И напротив, если есть партийная инфраструктура, если она отстроена, то, собственно, надо отдать должное.